Сегодня мы будем играть в игру под названием Бубу. Заходим. Я немножко приболел. И сейчас 21 час ночи. И мы будем играть в игру это Бубу. И подписывайтесь на мой канал. Потому что я не буду громко говорить. Потому что может моя мама с папой. Так, ребята. Сейчас пойдем мы брать тема, у меня с вариантами не очень много, то я не смогу это вот зелье, чтобы он не смог поставить здесь в этой игре вот цвет, то он может просто так, чтобы не нужно зелье. И пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал, и будет больше выпусков. Блин, немножко лагает. Пойдем. Ой, упал. Да. Поиграем. Сейчас. Нажимаем. На полных скоростях. На полных скоростях. И все будет у нас хорошо. Полетел. Сейчас мы поиграем. Так. Поиграем. Можно вот это вот. Ракетка. Сейчас мы будем бомбить тут. И не убьется. И подписывайтесь на мой канал. Я вам еще хороший канал рекомендую. Матвей Яшкевич. У него тоже хорошее видео одно. Оно, думаю, вам понравится. Пойду в свою рекорд. Пока мы будем. Это просто первый уровень. Медленно все. Потом будет больше уровень. Все будет ускоряться.
уровня ВК. Говорю, что больше будет. По 3 раза больше будет, да? Немножко приболел я. Залагала. Ой, помочь. Ё. Сюда. Помочь. Быстрее. Не пишите мне ВКонтакте, потому что у меня в Одноклассниках нет. ВКонтакте подписан Андрей Шмаров. Подписывайтесь на мой канал. Все будет хорошо. И оставляйте комментарии. Хорошо. Ой.